Ну там... Ланос. Клиент заехал, ширкают тормоза. Чё? Диску. Сейчас удивись. Хана. Говорит, где-то поменяли колодки. Вынимай. Стоит новая колодка. А под ней старая, блядь. А кто-то? Иди сюда. Вот так вот. Кулибины делают. Учитесь. Колодки можно не менять. Новые. Шевроле сервисе поменяли. Диски под замену, однозначно тормозной. Он тебе ему хана. Да, Он стерся. Там в багажнике есть, пойдет, ребят, посмотрите.